Это выставка эмалированной посуды. Здесь и кастрюльки, и кофейники, и салатницы, и мисочки. Чудесную посуду делают на Ленинградском и Волгоградском заводах. Есть что показать и Ростовскому заводу «Красный металлист». Очень симпатичные ковшики, кружечки, чайник со свистком. Нравится? Тогда спешите в магазины. У вас есть салатницы, маленькие мисочки, детская кружечка? Нет, кружек нет и мисок нет. Нет? Нет. А есть такой чайник эмалированный со свистком? Да, в московских магазинах нам не повезло. Отправимся в Ростов. Но и здесь нет ни мисочек, ни кастрюлек, ни салатниц, ни кружечек. А что на это скажет директор Ростовского завода «Красный металлист»? Вот кружечка, оригинальная, маленькая, емкостью 250 грамм. В настоящее время ее купить невозможно. Эту справку мы получили на выставке Ростовского хозторга от старшего товароведа. А почему так происходит, Вера Николаевна? Потому что завод «Красный металлист» в 1968 году вместо 100 тысяч кружечек выпустил в 5 раз меньше. Все жалуются, что их очень мало, но посуду планируют в тоннах. Так что, сами понимаете. Нет, не понимаем. Поэтому оставим на время кабинет директора и отправимся в цехи завода. Вот она, посуда. Интересно, а можно ее делать больше? Да, если, конечно, только уберут отсюда крупную посуду. Так почему же ее не убирают? Крупную посуду, конечно, выгоднее делать. Вот как. Так, может быть, у вас и зарплата на заводе от тоннажа зависит? Конечно, от тоннажа. Чем крупнее делаем посуду, мы тем больше и получаем. Вот так. Вот теперь понятно. Значит, заводу легче выпустить 1 бак вместо 52 кружечек. Но творческая мысль не стоит на месте. Поэтому, милые женщины, чтобы варить борщ, кипятить чай и давать детишкам молоко, спешите купить баки, а то не исключена возможность, что завод перейдет на выпуск более крупных эмалированных изделий. Ну, а теперь можно вернуться в кабинет директора. Обратите внимание на некоторые образцы нашей художественно оформленной посуды. Вот, например, оригинальный образец. Кастрюлька эта взята из плены лучших образцов. Товарищи, заказы на эту посуду шлите по адресу Ростов-Дом, завод «Красный металлист». Но особый интерес представляет, скажем, этот чайник со свистком, который мы освоили и выпускаем. Нам этот чайник найти в магазинах пока не удалось. Поэтому директор завода любезно согласился продемонстрировать его работу.